Автомобиль Nissan Almera Classic приехал со стуками в ходовой. Соответственно, сделали диагностику ходовой, обнаружили порванный пыльник шруса, сайлентблоки передних рычагов, сайлентблоки на тяге Панара. И это все было неисправно. И просто в ужасном состоянии были стойки амортизаторов передних. Провели ремонт, все заменили. Соответственно, сайлентблоки на Панаре, сайлентблоки на рычагах, пыльник шруса и стойки амортизаторов. После чего произвели сход-развал, выставили все в пределах нормы. Если у вас есть проблемы с ходовой частью, приезжайте в ДВС-сервис.